Да, перегнул, согласен. Но это не не тот повод, ради которого надо просто брать и куча ребят, которые на самом деле, ну я бы не пошел бы в разведку с теми, кто сидит дома пишет э, комментарии. Ну им место, если брать уже фронт э, в штабе. Э, передавать письма родственникам. Вот место их. А в разведку я пошел с теми ребятами, которые вместе со мной занимаются деятельностью. Я не патриот. Хорошо, ну, я просто не хожу и не кричу на каждом углу, то, что я атошник и год был там. Ну, не хожу с утра до ночи в форме отошной. и в магазины, и на свидания, и в кино. Ну, я был там, в четырнадцатом году поехал, и уважаемый губернатор нашего города вручал мне медаль на фонтане Садко, и был я парнем. И фотографии с нашим уважаемым мэром на блокпосту, когда мы его пропускали, я был хорошим парнем. А вернувшись сейчас, и, конечно, я недоволен тем, что происходит в моей области, в моем городе. Я не националист тем, что не разговариваю на украинском языке, извините, пожалуйста. Но половина из тех, которые так красиво щебечат в этом зале на украинском языке, в обычной жизни разговаривают на русском. Но я буду стараться, буду учиться украинскому языку, это не проблема, если это так принципиально.